утра решили в салочки все вместе поиграть. Потом через скакалочку учились мы скакать. Потом немножко в классы, потом еще в лапту. Потом жуков красивых ловили на лету. Пустили в небо змея мы, но ветер дуть не стал. Потом под летним дождиком весь двор наш заплясал. Потом спустился вечер, домой всех стали звать. А мы просили, можно немножко поиграть? А мы просили, можно немножко поиграть? А мы просили, можно немножко поиграть? А нас позвали все-таки домой. Спать! Спать!